Всем привет, меня зовут Елена, вы попали на канал Slime Cat, и сегодня мы будем делать кранчи слайм. Поехали! Вот и тарелочка. Давайте для начала для кранчи слайма нам понадобится клей ПВА. Вот. Я момент столяр буду использовать. У нас остаточки там остались, и их надо доделать. Сейчас, когда я вылью весь клей, я приду. Вот я вылила весь крем. Теперь следующим ингредиентом это будет крем, чтобы слаймик был мягеньким. Вот я буду вот такой использовать. Вот добавим ложечку. Вот столечко. Давайте это сейчас сразу перемешаем. Следующим ингредиентом будет шампунь. Если у вас шампуня нет, вы можете заменить его гелем для душа. Тоже давайте это все размешаем. Все. И следующим ингредиентом будет у нас пена для бритья. Я вот такую использую. Думаю, все уже знают. Я добавлю немного. И давайте это все мешанькать. И когда это все хорошенько размешаю, я переключусь к вам. Пау! И еще я добавлю вот такой перламутровый гель зеленого цвета. Много не буду. А вместо получается пенопластовых шариков я буду добавлять вот такой зеленый шариковый пластилин. Вы можете пенопластовые шарики размешивать. Бамс! Теперь давайте загущать наш будущий слаймик препаратом натрия разберем с собой. Давайте я вам покажу лучший результат. Пау! Такой результат. Вот такой слаймик получился. Он еще немножечко подлипает, но ладно, ничего страшного. Да, сейчас еще пшикнуть аккуратно на руки. И подлипать так не будет. Теперь давайте из него делать кранчи. Дайте пластилин.
Давайте, когда я полностью добавлю весь пакетик, я перейду к вам. Вот такая красотища получилась. И давайте теперь залипать. Девочки, вот такой у меня результат получился. Вот такой слайм у меня вышел. Хрустит. Кликает. Тянется. И кому понравилось это видео, ставь лайкосик, подписывайся на канал и нажимай на колокольчик. Пожалуйста, давайте наберем 30 подписчиков. Я очень хочу, я стараюсь очень сильно. Вот сейчас карантин, и мне приходится, я выхожу из дома, чтобы сходить купить там клей или что он там, например, там я закончилась, я хожу, покупаю, стараюсь, чтобы вам снять видео, вот, выживаю как могу, вот, и шарики немного высыпаются, вот, ну ладно, не в этом суть, я вам показала рецепт, как сделать кранчи слайм, вот. Я очень стараюсь, и, пожалуйста, поддержите меня лайками, вот. И подписывайтесь, пожалуйста. Мне очень будет приятно, потому что я очень стараюсь. Всех люблю и всем пока-пока. Чао.